Друзья мои дорогие, я вас всех приветствую на нашем канале. Политгараж, как всегда, с вами. Произошло очень важное историческое событие. Я сейчас вам все покажу. Если вы узнаете, да, это дом номер 23 по Ленинградскому проспекту. Напротив него вот здесь во дворе детская площадка находится. И вот здесь деревянное здание. Может быть, кто-то помнит, кто-то знает. Сейчас мы номер дома посмотрим. Ленинградский проспект 23А. Видите, его разбирают. Мне тут наши дорогие подписчики, мои друзья, знакомые рассказали такой интересный факт, что в этом здании раньше находился институт Якут-Днепроалмаз. Вот верите, нет? Я честно вам скажу, я об этом не знал. Напротив него вот здесь общежитие, по-моему, номер 2, что ли, Ленинградский 27Б или что там, цифры какая, буква, 27А Ленинградский. Кошкин дом его еще почему-то называли, я не знаю почему, но вот знатоки мне рассказали. Вот там находилась первая столовая, вот чуть дальше туда, и какие-то еще деревянные здания здесь находились, ну, я не знаю. Так вот, здание института Якут-Днепроалмаз раньше выглядело именно вот так. Вот представьте себе, сколько поколений людей выросло уже потом, когда оно стало общежитием. В этом здании выросло. Теперь вот здесь все люди раньше ходили. Вот туда уже, вот выход туда идет на улицу Аюнского. Вот тут деревяшка какая-то тоже доживает свой век. Не знаю, к чему она относится. Ну, тоже уже вот-вот, наверное. Да, время идет. Программа по переселению, по уничтожению ветхого жилья двигается вперед. Видите, еще старая надпись осталась. Ленинградский 23А. Написано было еще краской. Ну и все, вот там, видите, уже улица Ленина. Все заколотили, конечно. Тут люди даже ковер положили, видите. Все, видите, на саморезах тут, чтобы никто не залез, случайно не поджег. Ну, правильно, так должно быть. Вот у нас Харбин. Ныне, я не знаю, что это будет. Скорее всего, будет какой-то супермаркет. Уже Харбин сломали, видите, и выстроили новое здание. Быстро возводимое, конечно, каркас, типа панели. И вот дом номер 25, Ленинградский проспект пошел. Здание, конечно, обнесли. Друзья мои, пишите в комментариях, рассказывайте, кто помнит, кто знает, что когда это было институтом Якут-Днепроалмаз. Я честно говорю, я об этом не знал и не ведал даже. А ведь наверняка у кого-то остались старые фотографии. Смотрите, в этом доме жил Хабардин Юрий Иванович. Первооткрыватель месторождения трубки «Мир». Лауреат Ленинской премии, между прочим. Вот такое знаменательное событие произошло в нашем городе. Друзья мои, обязательно напишите в комментариях, расскажите, что вы об этом думаете. Я обязательно покажу вам новое здание Якут-Днепроалмаз. Обязательно поеду, сниму и покажу, как новое здание выглядит. Ну, конечно, об этом все уже давным-давно знают. И я думаю, как оно выглядит. Но для сравнения, да, вот с чего начинался наш город.
Обязательно старые фотографии вам покажу. Будет у нас такой выпуск ностальгический. Друзья, дело в том, что в этом году была пересмотрена программа по переселению из ветхого и аварийного жилья, и принято было решение о сносе еще большего количества домов, именно ветхих. Вот это будет касаться конкретно вот этих двухэтажек, которые я вам сейчас показывал, общежитие. Скорее всего, возможно, даже общежитие номер 2, но пока не видно, чтобы там переселяли кого-то. До 25 года будут снесены дома, которые я вам сейчас, наверное, даже покажу. Так, что-то я поехал на красный рановато. Да. Сейчас мы с вами проедем по улице Ленина. Я вам обещал показать Ленина и институт Якут-Днепроалмаз. Смотрите, какая прекрасная погода. После дождя город выглядит замечательно. Просто очень ярко, очень зелено. Ну, с осенней такой желтой, золотой ноткой. Друзья мои, институт Якут-Днепроалмаз. Вот кто, может быть, забыл, как он выглядит. Ну, вот он выглядит нынче вот так. Прошло всего пару дней, и видите, как изменилась картина. Просто кардинально изменилась картина. То же самое место спустя 2 дня. Да, осень берет свое. Ночью уже как я вам говорил, плюс 2 градуса всего было. Утром я вышел в 10 утра, в 9 утра было 6. Сейчас градусов, наверное, 8. Ну, в принципе, комфортно. Эх, листочки, желтые. Я в предыдущем выпуске вам небольшую осеннюю зарисовку там показывал. Вот. Смотрите, вот эти дома, скорее всего, будут переселены до 25 года. Сейчас я вам покажу их.
это вот улица параллельная Ленина идет. Смотрите, Ленина 40А. Вот эти дома, да. Вот которые по правую сторону. Ленина 42Б, что ли, как-то вот так. И вот этот 44А. А также, ну, вот эти слева я точно не знаю, но вот этот дом наверняка тоже. Вот этот угловой дом, который Кирова, Ленина. Вот этот дом тоже до 2025 года обещают снести и переселить людей в новостройки. Ну, может быть, новостройки, либо свежепостроенные дома, не старше 10 или 12 лет, что-то такое. Я уже точно не помню эту программу. В общем, как-то вот так. Посмотрите, какая сегодня облачность. Днем несколько раз прекращался дождь. И, скорее всего, завтра будет примерно такая же погода. Ночью нам обещают до плюс 2 градусов. И далее, следующей ночью, до минус 2 градусов. Такие заморозки. Поэтому, друзья мои, кто не успел выкопать картофан еще, потерпите еще пару деньков. Буквально эти заморозки первые пройдут. Снега вроде нам не обещают. Просто будет дневной немного дождя. Еще недельку, и дожди прекратятся, и можем спокойненько потом заняться уборкой урожая. Вот такие вот дела. Друзья мои, пришло время нам сегодня покататься и на тяжелой технике. Наш грузовичок Toyota, как всегда, на высоте. Помогает нам во всех делах. Друзья, погода сегодня, скажем так, не айс. Всего лишь где-то 12 градусов на улице плюс. Хотя очень яркое солнце, но при этом холодный ветер. Вот такое прекрасное голубое чистое небо. Заметьте, чистое. С прекрасными с белыми облаками, которые ничуть не портят внешний вид нашего красивого неба якутского. Друзья мои, в парке ведутся работы по строительству нового объекта. Это будет и спортивные там площадки, и различные места отдыха трудящихся. Странный какой-то дяденька справа обогнал меня. Ну, дай бог ему судья, как говорится. Сейчас мы с вами посмотрим, как там все это дело выглядит. Да, немножко я не успел на зеленый. Ничего, постоим, а потом покажу вам. Смотрите, во что превратился наш городской парк. Золотая осень берет свое, и, конечно же, все деревья пожелтели, все, абсолютно все. Лиственники еще стоят зелененькие, а в целом наш парк, он же березовый, поэтому полностью стал вот таким. Полностью усыпана земля желтыми листьями, да и город весь такой же. Смотрел недавно Олеся Петровича, не недавно, а сегодня ночью. У него такая же фигня в Нюрбе. Оказалось бы, да, почему у него-то не должно быть? Он же тоже в Якутии. Нюрба от нас всего лишь ничего, тут несколько сотен километров. Да и в Мирном он бывает чаще, чем в Якутске, потому что аэропорт Мирный. Друзья, вот смотрите, вот она наша стоянка. Слева от стоянки дальше идет у нас место выгула животных, собак. И далее, вот там с правой стороны, смотрите, опа, видите, уже имеются у нас вот такие интересные ограждения. Сейчас мы с вами пробежимся. ЛДПР готовятся к выборам. Все на выборы, как говорится. Друзья, неплохо, смотрите, денежки осваиваются. Просто полный вперед. Нифига себе. Да тут осталось-то что, плитку положить, да? Лопаты лежат, молотки. Видимо, люди на обед. Смотри, какой-то плиткорез. А вот ведется укладка бетона уже, смотрите, полным ходом. Площадки уже обнесены, отгорожены. Обалдеть. Там какой-то тракторец ездит. Ну, надо запустить дрона и посмотреть,
С высоты птичьего полета масштабы происходящего просто удивляют. Я бы прям сказал, прям масштабы, понимаете? Потому что к ноябрю месяцу объект должен быть сдан. К ноябрю месяцу. Не знаю какого, наверное, 7 ноября, к дню Великой Октябрьской социалистической революции. Не иначе как. Что еще может повлиять на ход данных событий? Я думаю, что это она, Великая Октябрьская. Ну, в крайнем случае, к 21 октября, да, со ссылкой на новый календарь, будем ждать, посмотрим, действительно ли наши мечты воплотятся